Всем приветик, мои дорогие друзья и подписчики. Иду в магазин. На огороде прополола морковь как раз. Вечером обещают дождик, будет самое то. Тут у нас возле стадиона и школы тенек. Так показывает 23 градуса. Но солнышки, соответственно, намного больше. Вот тут вот тенек и ветерок, файно, кайф. Тут можно жить в теньке. Майонез посмотрю еще, что надо купить. Хлеб у меня есть. Мои хлеб не кушают, только батоны. Я одна по хлебу. Вот такие вот. А еще сыр надо купить. Будем делать сырный салат. Гренки. И наверх будем сырную намазку делать. Идет сыр, яйца туда и чеснок. Соответственно, майонез и зелень можно. Вот такая вот у нас тут красота возле школы. Вот наша родная, любимая Салинская средняя школа. Красота возле школы. Прям загляди. Наша волость, дом культуры, библиотека. Вот такая вот красота. Там уже на Лига сделали костер. Сейчас я вам его покажу. Тут поставили 3 мусорника для стекла, для одежды и для бумаги. Можно принести и сдать. Да, на солнышке, наверное, все 26. Такая вот красота. Сейчас покажу. Вот такой вот у нас костер. Близко не подхожу, там люди сидят. Красивый сделан. Пирамидкой. Такой вот суперский. Уже иду с магазина. В магазине 2 человечка. По-быстрому мороженое или что там взять. И все, не живой, но продавцы души. Прохладно в теньке. Кайф. Можно и прогуляться. Вот такие вот у нас дела. Хотела купить овсяное печенье в городе, покупала. Жаль, один только пакет взяла. Было очень-очень вкусное. А у нас в магазине его, к сожалению, не было такое, как в пакете. Там 300 грамм. Было развесное, но оно было, к сожалению, не по зубам. Твердое. Я его не взяла. Стоило 3,99 килограмм. Вот такие вот дела. Такая у нас красивая погодка. Дорога домой. Красота. Гуляй не хочу. Наушники. Вот такие вот у нас, по-моему, украинский, да, майонез столовый по 65. 2 круассана, 28 мороженое. Так вот. Большой батон. Крем-сырс. Евро 49. Сыр. Написано российский. 2,33. И томаты были по евро 69 килограмм. Буренок надоели. Вот такая вот красотка. Я пойду на праздник. Вот так вот. Погода у нас хорошая, дождика нету. Суперский.
И спасибо нашим хозяйкам за угощение. Можете теперь угощаться, пожалуйста, сами. Первых ласточек, и ты усталая, идешь к себе. Вот так вот у нас был костер, празднует Лига. Жаль, что не добавили сена. Сено начало коптеть, запах пошел, как из жженой травы. Сейчас дома поела шашлыка, иду на танцы. Танцы. Где надо успеть, где поучаствовать. Я уже пришла с танцев, потанцевала от души. У нас дома свой столик, шашлык, салатик, квас. Вот такой вот самый вкусный, тут полградуса в квасе. Костер свой, суперский. И музыка своя. Всем приятного, отличного вечера, кто отдыхает. У нас сейчас уже 11:23:00. Сегодня у нас уже 24-й, второй день праздника. На улице сыро, мелкая изморозь идет. Дождя нету, но все сыро, мокро. Вчера весь вечер стоял без дождя. Ну, буквально там 2 малюсенькие капли. Было классно. И дома успела, и на работу, и в Дом культуры. Правда, на концерт не попала, но не беда. Было весело, интересно. С утра же все дела переделала уже 9 часов. Все в порядке. Все цветет у нас и пахнет. Дождик полил. Он был очень нужен. Немного снял, как у нас, костер. Все. Хочу на этой приятной ноте попрощаться. Всем пожелать мира, добра, любви, благополучия. Самое главное, крепкого здоровья. Всем огородникам отличных урожаев и хорошей погоды. Заходите, подписывайтесь, смотрите, комментируйте. Всем буду очень рада. Всем пока, до новых встреч, до новых видео. Пока-пока.